Всем привет! Сегодня черри амулет. Стук под капотом при переключении с первой на вторую, со второй на третью и при резком трогании. Долго думал, что такое. Оказалось, это просто откручен движок. Не хватает одной шпильки. Одна здесь, второй вот здесь должна быть. А ее нету. Сейчас будем разбирать. Ну что, такая ситуация. Снял коллектор выпускной. А заметил, что там просто торчит резьба. И ничего больше нет. Вот здесь вот резьба заполнилась. А здесь было пусто. Пришлось свернить отверстие в резьбе. И вбивать шестигранник. 12-гранник даже. Только так получилось отвернуть его. Вот все, что осталось. Сейчас найду болт похожий и прикручу. Дальше будем разбираться с подушкой. Подушка тоже в плачевном состоянии. Скорее всего, она и была виной сломанному болту вот этому. Ну все, шпильку подобрал, закрутил. Немножко подвиньше оказалось, пришлось пару шайбочек подложить сюда. Ну это ничего страшного, зато вся резьба используется. По поводу подушки сделал от Нивы. Поставил вот эту подушку от обычной российской Нивы. И применил остатки от черри. Ну, есть в интернете видео, где там более подробно это рассказывается. Проверил, проехал пару тысяч. Все отлично. Больше ничего не срывает и не стучит. Все, всем спасибо, до свидания.